Всем привет! Сегодня 11 июня. Сейчас 7 часов утра. Смотрите, какая погода. Я закрыла везде окна. Ну, как везде. Поэтому сейчас закрою еще в зале. Ветрюга невыносимый. Смотрите, деревья. Я сейчас на балкон выйду. Вот это погода. Ничего себе. Праздники. Деревья мотыляются. Какой ветер сильный. Ну, передавали. Вот и правда, значит. Ладно, все, закрываю. Погода так испортилась. Так похолодало. Вот дождь, как обещали, так оно и есть. Правда, с запозданием. Говорили вчера. Я из душа. Вчера говорила, что помою раковину, почищу ванную. Не получилось у меня. Сами видите по времени. Я даже время называю, сколько сейчас. Вот я вчера уехала к швее во сколько? Начало 2, а приехала в 7 часу. Потом поставила запекаться голени. Саша пришел, пока туда-сюда, там уже время сколько. И я думаю, да господи, что с ней будет, с этой раковиной? Как будто она там толстый слой грязи. Все там нормально. Помой в любой момент. Противень сейчас почищу. Собиралась в магазин сходить. Думаю, окрошку сегодня сделать. Нафиг окрошку нужна на улице, ледник. Без окрошки. Как с окрошкой. Ну и сказать, что прям вот ледник. Но похолодало прям хорошо. Прям очень похолодало. Даже не скажешь, что лето. Дождь идет. Сильный такой идет, хотя его не... Да видно, вот если присмотреться вдаль, видно. Пойду себе завтрак, приготовлю сейчас позавтракаю. Нужно будет что-то. Саша вчера пришел в голени, там ел, но там их и было совсем чуть-чуть, вон осталось, но мало. Позже схожу, куплю еще голени, запеку в духовке. Завтра муж с собой на работу возьмет, картошку сварю пюре, наверное. Хотя я люблю макароны, я уже говорила. Мой муж любит картошку. Только когда я пойду в магазин, не знаю. Чижик с 9 я хотела в Чижик сходить. Ну, схожу чуть позже. Время-то еще сколько? 8:25. Ой, холодно, однако. Вот и лето называется. Мужу вчера скинула вот это, то, что я произведение, вот это, то, что я перестановку сделала. А сначала я с ним разговаривала по телефону. Говорит, я еще посмотрю, понравится или нет. Я прекрасно понимаю, что он пошутил. Он шутит так. Но я взбесилась вообще. Я ей говорю, меня вообще твое мнение как-то не волнует. Потом мне пишет, отправила видео ему. Он пишет, да, нормально, удобно, там все, подход к окошку есть. Все, буду я кофе себе делать. Вот не хочу кашу. Раньше по утрам кашу овсяную ела, сейчас достаточно кофе и все. Не хочу. И в течение дня не особо я ем. Если у меня там первое будет, я его не буду есть. Я уже не помню, когда я ела по-нормальному. Не хочется мне. Перекусами. И вот поэтому я и толстая этими перекусами. Ладно, все, буду завтракать. Ты можешь разговаривать. Привет, птичка. Все, перебила ее. Иди почешу попугайчика. Птичка. Поговорил?
Попугайчик. Мой любимый. Мой хороший Шкода. Ну давай. Рассказывай. Попугайчик. Привет. Привет. Иди почешу птичка. Сейчас посмотрю, дождь закончился. О, там так холодно, люди одеты идут. Ветер какой сильный ветер. Обалдеть, ну так холодно. Дождь закончился, я сейчас пойду к Насте, зайду, отнесу ей свитшоты ее. И зайду в Чижик потом. Все, пойду одеваться. Вроде говорит 14 градусов, но я что-то прям не уверена. Такой сильный ветер. И прям холодно. Я смотрю, люди в куртках идут. Я тоже вот ветровку решила надеть. Так, все, я выхожу. Иду к Насте. Ветер просто с ног сбивает. Честно слово, вот сейчас затишье. Ну, вышла, там у меня на голове, я не знаю, волосы дыбом стояли. Это одно дело. Другое дело, что я вперед, меня назад. Настолько сильный ветер. Но не холодно. Он не ледяной ветер. Прохладно, но не холодно. Все, иду я к Насте с пакетом. Отдай, Хлоя. Отдай. Отдай. Миша, забери у Хлои. Ой, какая. Хлоечка, ну зачем ты портишь игрушки, а? Миш, забери у Хлои. Готовится к переезду коробки. Все собирают потихоньку. Кто там? Кто? Ой. Опа. А ты адрес уточни. Адрес уточни. А мы выходим гулять. Сейчас я Мише покажу. Вот. Хлоечку с собой хотим взять. Но мы выйдем совсем на чуть-чуть. Сейчас дойдем до Озона и домой, потому что ветер очень сильный. Я собралась уходить, Миша начал плакать, не пустил меня. Говорю, ну пойдем погуляем тогда. Без коляски идем. Пойдем, Миша. Миша на руках несла вот там за домом. Просто сносит его, ветром сдувает. Миша, не ходи, там холодно, там ветер, возвращайся. Там сильный ветер. Миша! Миша ничего не боится. Вот, уносит его прям ветром. Ага. Никак Мишу не утащим домой. Ветер очень сильный. Вот он опять идет навстречу ветру. Ну что ты будешь делать, а? Ага, что там? Сильный ветер. Стой! Стой! Проводила Настю с Мишуткой я до этажа. Из лифта не выходила и ушла. Сейчас спрашиваю, у Насти не заплакала. Прям вся душа у меня болит, не могу. Сегодня не отпускал меня. Пришлось вот на улице его собрать. Несет вещи из шкафа, одевайте его. Так, а я сейчас в Чижик и домой. Я иду от Саши. Решила пешком спуститься. А вот наш дом. Решила пешком спуститься. Ой, не в ту сторону, как обычно. Дождь
что ж такое? Пришла блудная дочь. Только зашла. Время уже... Ой, время уже без 20 час. Тут я гуляю, хожу. Сходила к Насте. Ну, я там поснимала, показывала. С Мишаней вышли на улицу. Миша заплакал, не захотел, чтобы я уходила. И побежал быстро за одеждой, тоже собираться на улицу. Вытащил свою кофту. Настя дает ее, чтобы она его одевала. Говорю, Настя, ну пойдем на чуть-чуть выйдем. Вышли, ветер страшный какой. Потом проводила их, но я это тоже уже рассказывала. Зашла в Чижик. Потом зашла к Саше, увидела его, встретила. Ну, что в Чижике купила, там сырки, там тоже оставила Саше. И в итоге больше не пошла в магазин. Сейчас покажу, что купила. Ничего практически. Сейчас достану фарш, разморожу и вечером пожарю котлет. Вот и все. Не было в Чижике куриного ничего абсолютно. Вот, поэтому я и в пятерку не пошла. Так, сейчас достану фарш, разморожу, как я уже сказала, и вечером тогда пожарю котлет. Так, сейчас я покажу, что купила. Хлеб. Да что такое? Кофта падает моя. Настя брала кофту мою. Ой, Настя звонит. Молоко. Сейчас же переоделась, сбросила пакет. Вот в итоге, что я принесла домой. Хлеб. 7-й хлебзавод с отрубями хлеб. Такой вкусный. Вообще классный. Кетчуп 89 рублей. Молоко Светаево постоянно сейчас берем. Ну, практически всегда. Если в пятерочку зайдет муж, там иногда купит другое. И майонез Слобода. И был один сырок у меня. А, вот он. 2 Саши отдала. Вот один сырок. И Саша там сосиски такие купатые. Отдала печенье. В общем, а себе сейчас самокат закажу. Если самокат, взяла вот таких 2 сырка попробовать. Ну и 2 вот этих было последних. Как бы больше ничего особо-то не брала. Вот. Филе тресковых пород, пока по акции. Очень вкусный. И взяла соль с чесноком. Все, больше ничего не заказывала. Там у меня размораживается фарш. Разморозится котлет пожарю, я уже говорила. Здесь у меня готова лапша. Уже сейчас скоро уже муж приедет. И фарш разморозился. Сейчас буду делать котлеты. Жарю котлеты. Они такие, фарш жидкий. Я порубила лук, котлеты куриные. Порубила так вот лук кусочками, чтобы он был не стал ни натертый, ни через мясорубку. В сухарях обваляла. Добавила булочку сюда, яйцо. Булка в молоке замочена, соль адыгейская. Ну и все, в принципе. И вот такие вот котлеты, они неплохие получаются по вкусу. Куриные. Приехал муж, сразу тикток на всю. А мне здесь нужно все убрать. Лапша, убрать холодильник. Здесь котлеты вот куриные, которые я жарила, тоже уберу в холодильник. Картошку муж уже ел, как раз привез селедку. И вот так вот он поел на мешочке и бросил все. Сейчас я все уберу, помою сковородки вручную, загружу посудомойку, разгружу сухую чистую посуду, загружу грязную, мусор соберу здесь на кухне. Время 21:31, уже я не могу, что-то прям залипаю и все. Здесь на столе все уберу. И все. Дело сделано. Время уже позднее у нас. С папой поговорила, прям, я не знаю, полчаса, наверное, с ним разговаривала. Может, даже и побольше. Сейчас я все здесь на кухне убрала. Ну как, все. Так. Помыла вот эту ручную мойку. Вот это стоит банка. Завтра мужу с собой лапшу буду наливать. Кофе потом я уберу. Насыплю в эту банку. А остальное уберу отсюда. Вот. Ну, в общем-то и все. В общем-то и все. Полотенце в стирку отнесу.
Ну и на сегодня у меня все. Буду заканчивать свой влог, буду с вами прощаться. Всем спасибо за просмотр. Увидимся с вами завтра. Всем до встречи, всем пока.